Всем привет! Рада видеть вас на канале агентства Beyond Borders. Меня зовут Лера, и я одна из его основательниц. Здесь мы делимся полезными инсайтами об иммиграции. И сегодня мы обсудим тему, которая зачастую сопутствует иммиграции, это найм зарубежной компании. Мы постараемся честно ответить на вопрос, что первично, иммиграция или поиск работы за рубежом. Сегодня у нас эксперты с двух сторон. Это Оля, мой партнер и соосновательница агентства, а также эксперт по иммиграции в Великобританию и Италию, а также Кристина, CEO и соосновательница карьерного сервиса Ролевия. Кристина, спасибо тебе большое, что ты согласилась сегодня поучаствовать в нашей дискуссии. Я хотела бы дать тебе слово, чтобы ты представилась и кратко рассказала о своей компании. Да, спасибо вам большое за приветствие. И, конечно же, благодарю, что пригласили. Пару слов обо мне. Как уже сказала Валерия, я CEO карьерного сервиса Ролевия. С помощью Ролевии уже более 500 специалистов вышли на работу на международном рынке. Мы работаем по авторской методике Takeover, которая особенно эффективно помогает профессионалам из IT, Digital и Tech. То есть это не просто сменить работу, а на самом деле улучшить условия. Доход, должность, индустрия, команда или продукт. Мы лучше всего работаем на рынках Европы, Великобритании, Штатов и арабских стран. И также мы очень хорошо находим удаленные позиции полностью в глобальных компаниях из любой точки мира. Всем привет! Меня зовут Оля, я основатель компании, как меня представила Лера, Beyond Borders. Я занимаюсь релокацией в Великобританию в рамках UK Global Talent Visa. Сегодня мы поговорим немного про эту программу и в основном мы затронем тренды, которые сейчас существуют в контексте UK Global Talent Visa, а также Skilled Worker. Да, спасибо за ваши вводные слова, девушки, и давайте перейдем непосредственно к обсуждению. И начнем мы с трендов в найме, поэтому первое слово будет предоставлено Кристине. Скажи, пожалуйста, какие тенденции ты наблюдаешь на рынке найма за 2025 год и какие, по твоему мнению, будут актуальны в 2026? Слушай, на самом деле, мне кажется, вот все, что меняется во всех других индустриях, то же самое происходит на рынке труда. То есть внедрение AI вообще во все процессы найма, это и как со стороны работодателей, так и со стороны кандидатов. Поэтому здесь вот полностью, знаете, отвергать присутствие AI уже невозможно. И вот эти вот истории, что как же так, это обман, использовать чат GPT, чтобы сделать тестовое задание или что-то такое. Нет, на самом деле здесь нужно уже уметь очень хорошо использовать AI в своей работе, уметь оптимизировать свое время с помощью AI-инструментов и в том числе с помощью AI-инструментов искать работу. Это вот самое первое. Второе — это тот факт, что в принципе на рынке труда очень сильно идет изменение конъюнктуры. То есть, получается, у нас есть люди, которые хотят релоцироваться, а есть определенные страны, которые уже не готовы людей релоцировать. И поэтому многие другие страны, как, например, там, Германия, Испания и там, Португалия, еще какие-то другие страны, они предоставляют такие дополнительные визы, которые уже позволяют не зависеть от работодателя. То есть, в принципе, люди уже сами могут переехать на место, и уже там искать работу. Сейчас это наиболее такой понятный сценарий, когда чаще всего получают офферы. И третье, что очень хочется выделить, это LinkedIn. Сейчас, в принципе, меняется, как работодатели ищут кандидатов. Потому что раньше как? Вот выставили вакансию, все откликнулись, работодатели их посмотрели, кого-то приняли на работу и сделали оффер. Сейчас вот эта вот ситуация, что AI облегчил возможность откликаться, усугубил на самом деле ситуацию для самих работодателей. То есть настолько много нерелевантных откликов. Вообще рекрутеры уже даже не хотят заходить в эти системы, где есть отклики, и просто не хотят отсматривать, кучу времени тратить на это. Поэтому они сами ручками идут в базы знаний, базы данных. Они сами в LinkedIn находят своих кандидатов. Они обращаются к рекрутинговым агентствам. То есть сейчас переходит все на сторону того, что люди могут с помощью своего личного бренда, с помощью рекомендаций получить очень классные офферы. Но чтобы это сделать, нужно быть
видимым, да, и поэтому здесь подключается как раз LinkedIn, где нужно настраивать алгоритмы, чтобы LinkedIn вас видел, чтобы рекрутеры вас находили, сотрудничать с рекрутинговыми агентствами. В общем, там много уже деталей, я не буду углубляться, но рынок реально очень сильно поменялся по сравнению с тем, что было, ну, вот даже год назад, когда работали рефералы, можно было там попросить реферал в компанию, и уже очень высокая вероятность, что тебя позовут на собеседование. Сейчас так уже не работает. Кристина, спасибо тебе большое за аналитику и за эти инсайты, очень интересно. И я бы хотела дать слово Оле. Оль, расскажи, пожалуйста, как эти тенденции отражаются на иммиграционных программах, с которыми ты работаешь? Вообще, действительно интересное наблюдение, потому что я задумывалась до этого только про цифры, а цифры сегодня такие, если мы говорим конкретно про skilled worker. Согласно открытой статистике, с 2023 по текущий момент мы видим, как значительно снижается количество skilled worker виз, которые выдаются ежегодно. Примерно с 23 по 24 год это количество skilled worker упало на 36%, с 2024 по 2025 на 46%. И это показывает не только, как меняется политическая ситуация в Великобритании, потому что она сейчас сконцентрирована в значительной степени вокруг иммиграции, но и на желании работодателей поддерживать и нанимать зарубежных кандидатов. С другой стороны, то, что Кристина подняла вопрос с LinkedIn, мне кажется, это супер актуально для UK Global Talent Visa, потому что, может быть, это напрямую не коррелирует, но так исторически работала история с UK Global Talent Visa. Если вначале кандидаты там, в 2022-2023 году проходили условно тоже через систему рефералов, было достаточно хороших писем рекомендаций, то сейчас без LinkedIn, без раскачанного LinkedIn, мне кажется, очень тяжело получить UK Global Talent Visa, потому что LinkedIn — это некая верификация, когда люди, которые проверяют вашу заявку, они тоже заходят на LinkedIn, смотрят количество контактов, смотрят вообще, какой у вас expert voice на этом LinkedIn. Поэтому мне пришла в голову интересная идея, что на самом деле переезд в подготовку к UK Global Talent Visa с точки зрения LinkedIn, как минимум, можно переезд и поиск работы можно оптимизировать, потому что цели разные, но инструмент один. На самом деле, если еще добавить, LinkedIn почему так сейчас хорошо играет роль, потому что очень много появляется вот этих передвижений, когда люди переезжают из одной страны в другую по разным причинам. Есть в том числе просто карьерные экспаты, которые постоянно переезжают из одной страны в другую. И так как у этих людей нет никаких связей в новой стране, работодателям и для тех, кто выдает skilled worker визу, это вопрос доверия, да, то есть если человек публично рассказывает о своей деятельности, его знают другие люди, все это очень сильно публично, там видно, что это не фейк, то, соответственно, уровень credibility очень сильно повышается, и повышается, соответственно, шанс человеку достичь своей цели. Это может быть цель найти работу или получить рабочую визу или какую-то другую визу. То есть, если я вас правильно поняла, общая тенденция — это уменьшение выдачи skilled worker visa и увеличение выдачи каких-то самостоятельных виз для иностранных талантов и специалистов. Оль, поскольку UK были пионерами в этом, расскажи, пожалуйста, вот этот прецедент в UK, и затем мы обсудим этот феномен более глобально. Я думаю, действительно правильно попробовать разобрать этот вопрос на примере конкретных стран вместо какой-то глобальной тенденции, потому что у каждой страны свой индивидуальный какой-то миграционный подход. Но, по крайней мере, в UK, что мы видим за последние годы, с одной стороны, да, это официальная статистика о том, что количество skilled worker виз уменьшается, с другой стороны, мы пытаемся понять, какие причины у этого всего. Первая причина, она, как я сказала раньше, на уровне policy-мейкинга, о том, что Великобритания старается смотреть все больше в сторону своих domestic талантов, и это прописано у них реально на таком высоком уровне, как их какая-то амбиция следующих лет. С другой стороны, мы не можем нивелировать влияние таких виз, как UK Global Talent Visa. И сейчас я хочу объяснить, почему. Потому что так может работать... Так может работать некоторые компании, которые нанимают. Потому что у меня были случаи, когда приходят ко мне кандидаты, говорят: хочу Global Talent Visa, потому что у меня есть оффер в Великобританию, но мне рекрутер сказал, что оффер будет conditional, только если я сам получу UK Global Talent Visa.
Поэтому с моей стороны это тоже сигнализирует о том, что когда рекрутеры и крупные компании понимают, что в условиях какой-то нестабильности, когда ты не знаешь, что вот вдруг реально придется сокращать какое-то количество кадров, и есть возможность, чтобы эти кадры самостоятельно позаботились о своей визе через UK Global Talent Visa, то на некоторые позиции, на некоторый уровень позиций рекрутеры могут указывать, что Global Talent Visa, она либо приветствуется, либо она всегда будет таким знаком, что человек уже прошел определенный ассессмент, и он доказал свою ценность для Великобритании, и теперь они готовы его нанимать. Поэтому, когда мы вообще смотрим на релокацию, также на помощь с иммиграционными вопросами, здесь же встает вопрос всегда и мотивации, и бюджетов, потому что когда ты релоцируешь человека из другой страны, это достаточно большой коммитмент. И Global Talent Visa, она позволяет не брать этот коммитмент, это позволяет разделять этот коммитмент между работодателем и работником. Вместо того, что когда ты полноценно релоцируешь кандидата за свой счет и не знаешь вообще, пригодится он тебе или нет, здесь больше риска всегда лежало на работодателе. Поэтому такой инструмент, как Global Talent, это помогает снизить определенные риски, связанные с релокацией, с мотивацией и другими вещами. И поэтому, мне кажется, это в том числе влияет на ту статистику, о которой мы поговорили в предыдущем эпизоде. Если говорить еще более глобально, то здесь подключается еще тот фактор, что уже очень много классных специалистов находятся на локальных рынках. Раньше такой ситуации не было, приходилось как раз релоцировать крутых талантов и, соответственно, покрывать их переезд, покрывать их визу и в том числе нести вот эти все риски как работодатель. Но сейчас и так очень много крутых, очень талантливых людей, специалистов, профессионалов, которые уже находятся и готовы выйти буквально там через несколько недель на работу. Соответственно, уже нет такой необходимости кого-то привозить специально. Поняла. Спасибо вам за такие подробные комментарии. И общая тенденция, как мы видим, это усложнение процесса релокации и поиска работы из-за рубежа. Но в связи с этим у меня вопрос к Кристине. Несмотря на эту тенденцию, остались ли какие-то сферы, где спрос на иностранных специалистов остается стабильным или даже растет? Хорошая новость, да, конечно, да, и хорошая новость в том, что вообще в любой сфере здесь очень сильно зависит от самих профессионалов. То есть если вы обладаете абсолютно всеми теми качествами, которые у них прописаны в их вакансии, то, в принципе, они будут готовы вас релоцировать. Здесь очень важно именно, что вы суперпрофессионал в том, что вы делаете. У вас есть определенная экспертиза, у вас есть специализация, у вас четко понятна карьерная стратегия. То есть нет каких-то красных флагов, нет чего-то непонятного в вашем опыте, и тот опыт, который у вас есть, абсолютно повторяет то, что вам нужно делать вот в этой новой компании. И вот в таких ситуациях, да, это 100% кейс для релокации, спокойно можно искать работу. Особенно это хорошо работает для тех, кто работает в больших компаниях, в корпорациях, в международных глобальных компаниях. Вот в этих ситуациях вообще точно релокация ок. Но если у вас добавляется хоть какое-то одно ограничение, там, допустим, смена сферы, смена профессии, какой-то красный флаг типа карьерного гэпа, или вы хотите что-то экстраординарного, там, не знаю, начать в космонавтике, не знаю, работать, что-нибудь такое, то здесь уже включается вот эта сложность, что, скорее всего, в такой ситуации вас не будут релоцировать, и в такой ситуации лучше рассмотреть вариант, когда вы уже на месте будете искать ту самую работу. Либо рассмотреть 100% удаленные глобальные форматы, когда вся команда в компании распределенная, в принципе, без разницы, в какой локации вы находитесь. Поняла, новость действительно хорошая, главное грамотно и стратегически подойти к поиску. Скажи, пожалуйста, в этой связи, Кристин, насколько такой фактор, как наличие ВНЖ в стране, где ты ищешь работу, помогает найти оффер? То есть, например, насколько работодатели благоприятно смотрят на, допустим, такой статус, как стартап-виза или digital nomad, или, может быть, виза для самозанятого, есть ли какая-то польза от данных статусов? Точно есть, потому что это уже проще для работодателя. То есть, по сути, они уже не задействованы в том, что там происходит. То есть человек сам на себя взял ответственность позаботиться о своей визе. Работодатель должен только предоставить контракт.
И после контракта либо там человек остается на своей фрилансерской визе и работает по B2B контракту, как фрилансер или ИП, да, там контрактник, либо трансформирует, если там все проходит по каким-то требованиям визовым, человек трансформирует ее в рабочую визу. И сильно проще трансформировать, если человек уже находится в стране, у человека уже там какая-то другая была виза, допустим, Шансен-карта в Германии, ее достаточно просто трансформировать в рабочую визу, или там какую-нибудь стартап, фриланс-визу во Франции, тоже сильно проще трансформировать в рабочую, по мнению работодателей, да, то есть они уже на это не смотрят как на красный флаг, для них это уже типа решенный вопрос. Кажется, все равно это плюс-минус отличается от рынка и страны, потому что в Великобритании однозначно, когда они понимают, что у вас есть UK Global Talent Visa, они поняли, что вы уже переехали, у вас есть жилье, и огромное количество бюрократических вопросов уже снято, и человек может просто приступать к работе. Но в целом по Европе средний градус, мне кажется, может варьироваться просто потому, что некоторые визы они могут как упрощать, так и усложнять поиск работы. Поэтому нужно изначально, мне кажется, правильно подойти к выбору такого ВНЖ, который будет наиболее такой flexible в контексте того, чем вы можете заниматься в Европе и работать на европейских работодателей по B2B контракту, и также делать какие-то фриланс-услуги за рамками Европы. Но здесь я соглашусь однозначно с Кристиной, пожив в разных странах Европы, что уже даже чисто физическое нахождение в какой-то стране — это такой мини-психологический барьер, через который работодатель проходит и понимает, что действительно у человека серьезное намерение. И я думаю, что виза, любая иммиграционная виза, будь то Digital Nomad в Италии, либо какой-то ВНЖ во Франции, если у вас если у вас цель поиск работы в этих странах, ну, он на 50% где-то может улучшить ваши шансы. Я имела в виду, что стратегия вообще изначально когда вы находитесь в какой-то стране, оно вам помогает действительно быть больше exposed в контексте конкретного какого-то рынка труда. Но с другой стороны, если вот, допустим, вы находитесь в Нидерландах, где я лично какое-то время жила, там, допустим, есть возможность сделать ВНЖ самозанятого. Но по этому ВНЖ самозанятому вы являетесь фрилансером. И здесь нужно быть прям очень осторожным, оказывая B2B услуги, потому что если у вас де-факто один только клиент, и это де-факто являются отношениями работника и работодателя, то за это могут быть определенные санкции. Конечно, в первую очередь работодателю, который должен был вас нанять в штат. Ну и опять же, в контексте других ВНЖ здесь нужно смотреть на ограничения, которые есть у этого ВНЖ. И если вы понимаете, что вы хотите де-факто работать на работодателя не как фрилансер, то здесь имеет смысл задумываться и реально посмотреть все возможные варианты и выбрать наиболее безопасный. Допустим, если это в Италии Digital Nomad, по которому вы переехали и получили там какой-то оффер, либо сотрудничество с местными компаниями, то здесь будет иметь смысл задуматься про Lavoro Autonomo, который прямо предписывает вам возможность работать с локальными компаниями, тогда как Digital Nomad — это классический фриланс, но на зарубежной компании, не на итальянские. Поэтому, релоцируясь для поиска работы, однозначно ВНЖ помогают, но затем все равно нужно быть очень аккуратными с тем, по какому ВНЖ вы осуществляете ту либо иную деятельность. Ну, либо идите на скиллворкер. Я хотела бы прокомментировать также относительно Франции, страны, преимущественно с которой я работаю. И я хочу сказать, что там, в принципе, похожая ситуация, как в Нидерландах и в Италии. Например, во Франции нет такой же flexible, то есть гибкой программы, как Global Talent в UK. И все программы визовые, они привязаны к конкретному проекту и типу деятельности. Конечно, вы можете переехать по найму, но из нашей дискуссии складывается все-таки вывод, что сложнее переехать из-за рубежа и найти оффер, чем искать его уже на месте. Поэтому во Франции важно стратегически подойти к вашему проекту релокации. Есть множество программ, например, известная «Паспорт таланта», которая сейчас называется скорее как «Виза таланта», и у нее есть множество категорий. Это может быть артистическая деятельность, научная деятельность, бизнес, стартап и так далее. Также есть программа «Визитер», есть программа самозанятого, «Entrepreneur», «Profession libérale» на французском. Все эти программы
позволяют переехать во Францию и осуществлять проект, который они, соответственно, предусматривают, например, там, открывать свой стартап, вести фриланс-деятельность или быть артистом, творческим специалистом. Самое важное, что проверяет префектура, сначала консульство, а затем префектура, это что ваша деятельность реальная, и вы действительно будете ее осуществлять во Франции. Но на практике мы видим, что для многих специалистов эти программы являются таким как бы трамплином, толчком, чтобы переехать во Францию и уже на месте изучить местный рынок труда, адаптировать ваше CV и профиль под местные требования и наладить нетворк, и затем уже спокойно искать работу, и затем перейти на статус по найму. Это рабочая стратегия, но, повторюсь, во Франции будут проверять, насколько изначально ваш статус, например, стартап, предприниматель, артист и так далее, реален и будет осуществлен на практике. То есть просто сделать профиль, как вы талант, и приезжаете во Францию, пока такой программы нет. Спасибо, Лера, за твой комментарий, потому что Франция прекрасная страна, и ты самый лучший консультант, чтобы туда переезжать. Теперь я хочу задать вопрос Кристине. Может быть, она может дать нам и нашим слушателям советы для тех, кто только собирается заниматься поиском работы. Какие бы основные 2-3 совета ты дала тем, кто собирается переезжать и искать работу в таких странах, как Великобритания, Германия? И, может быть, ты сама можешь сказать, какие страны, по твоему мнению, сейчас самые активные с точки зрения найма зарубежных сотрудников? По сути, все страны, где мы специализируемся, они самые активные сейчас, то есть мы на них как раз и сфокусировались. Это Германия, Нидерланды, UK, Штаты, арабские страны и, в принципе, любые глобальные компании на удаленке. То есть это прям вот наибольшее количество офферов у наших клиентов именно из этих локаций или компаний. Что касается подготовки к поиску работы, здесь я в первую очередь всегда прошу сделать степ-бэк и посмотреть на то, что вы за специалист, какая у вас специализация, в чем вы эксперт, где ваша сильная сторона, и давить на это. Потому что все красные флаги, которые вы можете сами у себя идентифицировать, их достаточно сложно скрыть, и поэтому нужно не скрывать что-то и фокусироваться на том, чтобы убирать минусы, а скорее что-то офигенное приподнять, чтобы это было заметно. Таким образом, как раз на самом деле и происходят лучшие офферы, как, например, у нас девушка, которая в Германии получила 4 оффера, в том числе в Amazon Doctolib, у нее был 2-летний карьерный гэп, и ее не брали чисто из-за того, что у нее был декрет. Вот, и все. То есть она уже готова была идти по нижней границе своей зарплатной вилки, примерно на 50-60 тысяч евро в год. То есть она уже была в таком немножко отчаянном состоянии. Потом мы как раз выделили вот эти ее сильные стороны. Мы подтерли где-то красные флаги, чтобы они не бросались так в глаза. А мы сделали акцент на том, какая она офигенная, какой она классный специалист. Она реально супер какой-то гений в AI, product management, что-то такое. В итоге там буквально за месяц она получила оффер, хотя до этого ее не брали на первые и вторые собеседования на 50-60 тысяч, а после того, как мы вот это все апдейтнули, ей сделали оффер на более чем 100 тысяч евро в год. То есть как сильно вообще меняет ситуацию, когда хорошо прорабатывается позиционирование кандидата. Мы поняли, что аутентичность, которая правильно преподносится с помощью таких карьерных консультантов, ну и вообще, мне кажется, экспертом в своем деле, она сильно преувеличивает шансы, повышает шансы. Когда я слушала все это описание, на самом деле у меня были флешбеки с какими-то клиентами, с кем я работала в рамках UK Global Talent Visa. И мне кажется, будь в Германии Global Talent, какой-то ее аналог, эта девушка 100% бы получила этот Global Talent, просто даже взяв то портфолио, которое вы сделали, CV, и просто тот сторителлинг, с которым она научилась работать, исходя с работы с вами. Потому что, по факту, у меня тоже есть многие такие клиенты, которые приходят, они невероятно талантливые, но они не знают, как правильно все это упаковать. И да, есть такая категория, к сожалению, девушки после декрета, они немножко как будто бы теряют реальную свою ценность, и ты просто потом ее заново как пазл складываешь и показываешь ее. И ты ничего не преувеличиваешь, это и есть ценность этого человека. И в итоге у человека есть реально well-deserved result. Это либо оффер, либо в моем случае Global Talent. Это, на самом деле, наверное, одна из моих самых любимых категорий кейсов. Они сложные, конечно, но вот когда в таких ситуациях получается достигнуть результата,
Вот поэтому, мне кажется, наши работы, они где-то похожи. Девушки, спасибо вам за такую плодотворную дискуссию. Очень здорово закончить ее на такой позитивной ноте. Мы видим, что рынок найма и даже иммиграционные тренды меняются постоянно и очень быстро. И я очень рада, что сегодня мы сделали такой обзор, который отражает наиболее актуальные тенденции. Поэтому, чтобы резюмировать нашу дискуссию, я хочу все-таки ответить на вопрос, который я задала в самом начале нашего видео, то есть что же первично. И из того, что мы обсудили, скорее всего, сейчас первично все-таки ваша иммиграция и поиск работы за рубежом отходит несколько на второй план до того, как вы окажетесь в стране, где вы желаете искать работу. Но при этом, как сказала Кристина и дополнила Оля, очень важно действительно работать над своим публичным профилем, узнаваемостью, не бояться упаковывать все свои достижения и таланты в резюме и рассказывать о них правильно и грамотно. Ну что ж, на этом мы завершаем. Я благодарю Кристину за то, что она согласилась дать такой подробный обзор, дала нам интервью и очень интересные инсайты. Спасибо тебе большое, и мы от всей души рекомендуем Кристину и ее компанию, если вы хотите искать работу за рубежом. А если у вас есть вопросы, как переехать во Францию, Великобританию или Италию, обращайтесь в Beyond Borders, и мы всегда будем рады помочь.